Здравствуйте! Приветствую всех на нашем ресурсе твойпульмонолог.ру. Наш сайт – это не просто интернет-портал медицинской направленности. Создавая его, мы хотели сделать полноценную и качественную базу знаний обо всем, что собой представляют органы дыхательной системы человека. Специалисты нашего сайта и команда профессиональных авторов собрали информацию о том, какие распространенные и редкие заболевания дыхательной системы существуют, какими методами их лечат и что включает в себя профилактика их развития. Сегодня мы поговорим о таком явлении, как кашель. Кашель – это естественный процесс, сопровождающий очищение бронхиального дерева и легких от пылевых частиц, инородных тел, а также мокроты, которые выделяются в процессе воспалительных и инфекционных заболеваний. Принято выделять такие разновидности кашля: непродуктивный, по-другому сухой, сопровождает ларингит, фарингит, трахеит и начальные стадии бронхита. Продуктивный – это влажный кашель, характеризующийся отделением мокроты. Острый, длящийся более 3 недель кашель при вирусных заболеваниях. Хронический – более 3 недель при курении, аллергии и нервных расстройствах. Постоянный – непрекращающийся кашель различной интенсивности. Периодический – это кашель, появляющийся во время инфекционных заболеваний. Сегодня мы ознакомимся со статьей «Влажный кашель у ребенка. Методы его лечения». Ссылку на статью вы сможете найти под видео. Итак, методы лечения влажного кашля у детей. В осенние и зимние периоды наиболее частая причина обращения к педиатрам – влажный кашель у ребенка, который является симптомом многих заболеваний. Этиология влажного кашля. При простудных заболеваниях могут возникнуть приступы кашля. При начальной стадии заболевания может появиться сухой кашель без отделения мокроты. В дальнейшем, при лечении и в процессе выздоровления, слизь, скопившаяся в дыхательных путях, начинает разжижаться и терять вязкость, что способствует ее откашливанию. В результате кашель у ребенка становится влажным, то есть продуктивным, переносится легче, чем сухой, и является признаком начала процесса выздоровления, поскольку организм начинает очищаться от скопившейся мокроты. Симптомы влажного кашля. Признаками влажного кашля у ребенка являются приступы с отхождением мокроты, чувство одышки и хрипоты, ощущение легкости при вдохе после отхаркивания. Среди простых симптомов могут присутствовать опасные признаки, которые нельзя оставлять без внимания. Ощущение сильной боли в груди, невозможность вдоха-выдоха, болевые ощущения в спине, области груди, жар, побледнение. Отхождение мокроты с примесью крови и гноя. Отхождение мокроты темного цвета и слишком густой по консистенции. Присутствие кашля на протяжении более месяца. Причины затяжного влажного кашля у ребенка. В большинстве случаев появление приступов кашля у ребенка возникают по причине заболеваний органов дыхательной системы, при простудном заболевании ОРЗ или ОРВИ, как результат попадания слизи из носа в гортань при насморке. Причиной возникновения влажного кашля может быть вирусная инфекция, которая приводит к образованию излишней мокроты, скоплению вирусных бактерий в дыхательных путях. Появление мокроты является следствием нарушения ее оттока, аллергической реакции или иммунной реакции на инфекционного агента. В этом случае будут присутствовать сопутствующие симптомы простудного заболевания, связанные с возникновением воспалительного процесса. Появление кашля у ребенка в любом случае должно насторожить родителей, ведь это может быть заболевание органов дыхания, бронхит, пневмония, бронхиальная астма, наличие инородного тела в дыхательных путях, туберкулез, аллергическая реакция. Причины мокрого кашля у грудного ребенка. Появление кашля у малышей грудного возраста всегда беспокоит родителей, но нередко это бывает напрасной паникой. У грудного ребенка появление мокрого кашля может быть вызвано следующими причинами. Обильные слюни, которые текут при прорезывании зубов и часто попадают в трахею. Длительное нахождение в помещении с сухим воздухом. Захлебывание грудным молоком в процессе сосания груди. При сильном продолжительном плаче ребенка. Подобные состояния не представляют опасности для ребенка и проходят самостоятельно, без последствий.
При отсутствии лечения мокрый кашель может перейти в затяжной, что приведет к развитию осложнений, таких как бронхит, пневмония и другим. Терапия влажного кашля у детей. Влажный кашель у ребенка является одним из проявлений респираторного заболевания. Подобный кашель у ребенка является защитным механизмом, возникающий в результате поражения слизистой бронхов, трахеи и гортани. Чтобы вылечить этот симптом и возобновить проходимость дыхательных путей, необходимо разобраться в причинах его проявления, что позволит устранить возбудителя заболевания. Требуется незамедлительное лечение в следующих случаях. При снижении аппетита, в случае поднятия высокой температуры, при появлении сильных хрипов во время вдоха-выдоха, в случае изменения цвета и характера мокроты. При появлении подобных симптомов требуется консультация врача, точное установление диагноза и назначение курса лечения. Курс лечебной терапии должен быть направлен на устранение мокроты. У детей мокрый кашель устранить труднее, чем у взрослого человека. Связано это с тем, что в детском возрасте мокрота является более вязкой структурой, а мускулатура дыхательных путей недостаточно развита. Медикаментозное лечение. Назначение лекарственных препаратов для лечения влажного кашля зависит от причины его возникновения. Прежде всего, не стоит прекращать лечение простудного заболевания, назначенное врачом. Любое заболевание, связанное с появлением влажного кашля, требует грамотного лечения комплексного характера. Лечение включает в себя медикаментозный курс и вспомогательную терапию. Медикаментозный курс включает в себя прием нескольких лекарственных препаратов. Муколитики. Они помогают разжижать слизистое содержимое бронхов и выводить его наружу. Подобные препараты способствуют увеличению количества секрета, поэтому назначаются при влажном кашле у детей малопродуктивного характера. Подобные сиропы разрешены к приему детей от 2 лет и старше. Отхаркивающие препараты могут быть на основе растительного сырья или синтетические. Следует учитывать, что препараты на основе трав не рекомендуется применять детям до 5 лет, поскольку возможно проявление аллергической реакции. Комбинированные препараты сочетают в себе муколитики, бронхолитики, отхаркивающие компоненты. В случае осложнений длительного держания высокой температуры, выделения желтого гнойного цвета, врач может назначить прием антибиотиков. Физиотерапия. Помимо медикаментозной терапии назначается ингаляция. Можно делать паровые ингаляции с добавлением трав, например, шалфей, ромашка, прополис, либо небулайзером с физиологическим раствором или прописанными врачом лекарствами для ингаляции. В некоторых случаях могут быть назначены следующие процедуры: электрофорез, УВЧ-терапии и другие. Вспомогательные методы. В обязательные дополнительные условия лечения кашля у детей в домашних условиях входят следующие моменты: обильное теплое питье, морсы, компоты, травяные чаи. Это способствует разжижению вязкого секрета в бронхах. Малышей на грудном вскармливании чаще нужно прикладывать к груди. При отсутствии температуры и удовлетворительном состоянии ребенка следует привлекать малыша к активным действиям, играм. В домашних условиях можно воспользоваться народными методами. Это могут быть компрессы, прикладываемые на область грудной клетки спереди и сзади, полоскание горла, прием травяных отхаркивающих настоек и отваров. В случае возникновения кашля в результате аллергической реакции следует избавиться от аллергена. Устранение аллергена поможет справиться с недугом без применения медикаментозных средств. Влажный кашель у ребенка сопровождает большинство инфекционных заболеваний органов и возникает в результате необходимости удаления мокроты из организма. Неправильный курс лечения или не до конца пройденная терапия может привести к серьезным последствиям, в результате которых образуется большое количество бактерий, что осложняет заболевание. Методы лечения для грудных детей. Массаж и лечебная гимнастика входят в обязательные требования лечения влажного кашля у грудных детей, поскольку в таком возрасте малыш не в состоянии самостоятельно откашляться и избавиться от скопившейся жидкости в легких. Рекомендуется регулярное выкладывание младенца на животик. Это будет провоцировать кашель у ребенка и, соответственно, выведение мокроты в связи с раздражением слизистой, стекающей по стенке носоглотки мокротой. Помочь младенцу отхаркиваться можно с помощью ложечки. Так будет раздражаться корень языка, что приводит к возникновению рвотно-кашлевого рефлекса. Но следует выполнять это очень осторожно, чтобы не вызвать рвотный процесс, а лишь спровоцировать отхаркивание. Проводить подобные процедуры у грудного ребенка можно только
перед кормлением или через полчаса после него. Профилактические меры. Для предотвращения развития простудного заболевания и приступов влажного кашля следует соблюдать простые профилактические меры, особенно в осенне-зимний период. Укреплять иммунитет, поддерживая правильное сбалансированное питание, закаляя организм, стараться избегать нахождения в зоне заражения, использовать марлевую маску, следить за влажностью в помещении, регулярно проводить уборку, чаще бывать на свежем воздухе, заниматься умеренными физическими нагрузками. Влажный кашель является признаком выздоровления. Без должного внимания подобный недуг может перейти в бронхит, пневмонию или другие заболевания органов дыхания. Именно продуктивный кашель способствует восстановлению дыхательной системы человека, благодаря выведению бронхиального секрета и микроорганизмов из легких и бронхов. Грамотное комплексное лечение поможет полностью избавиться от подобного недуга. Простые профилактические меры поспособствуют недопущению развитию хронической формы и повторного заболевания. Если у вас возникли какие-то вопросы, то вы сможете задать их, воспользовавшись ссылкой, размещенной внизу. На них ответит наш опытный врач. Всем спасибо. До свидания.